привет! Вы находитесь на канале Охотники за приключениями. Друзья, ну вот наши приключения подходят к концу. Позади весь Казахстан и остался последний город. И это город Актау. Прежде чем начать, давайте я вам скажу про него подробнее. Актау в переводе с казахского «Белая гора». С 63 по 91 год город назывался Шевченко. Этот город полностью спроектирован с чистого листа. В Актау для указания адреса не используются улицы. Город полностью состоит из 36 микрорайонов. А недалеко от города находится самый крупный урановый карьер в мире. В настоящее время он законсервирован. Актау не имеет естественных источников питьевой воды. Город полностью обеспечивается переработанной морской водой. Также в Актау есть своя достопримечательность. В 4-м микрорайоне на крыше жилого дома расположен маяк. Это единственный маяк в Европе, который расположен на крыше жилого дома. Население Актау составляет 184 тысячи человек. Из них казахи 70%, русские 19%, азербайджанцы 2% и украинцы 1%. А теперь поехали! Наконец-то мы в Актау, в нашем последнем городе. Мы проехали с одними чуваками больше 500 километров. Правда, в дороге немного трясло, но это ничего страшного. Тойота просто безбожно трясло. У меня все органы отбились. Ну, я хоть там поспал, вздремнул чуть-чуть. Есть такой прикольный теплый ветерок, бриз. Да, и здесь везде песок. Как пустыня. По пути в Актау ВКонтакте мы познакомились с Димой, и он согласился показать нам город. Но поскольку мы приехали ночью, он написал сразу недорогой хостел, и мы переночевали. Здорово. Дима. Игорь, это Джек. Ну, Женя, Джек. Зовут меня Джек. Ну, паскуду, я помню, ты что тут еще так. Жене говорю, бей в этот, на ребята, паскуду. 3 часа на паскуду показывают, я такой, не. Сейчас закину. Отчаянный. Ну, уже весь Казахстан позади, можно сказать, миссия выполнена. Отчаянно. А сколько городов позади? Ну, можно сказать, все. Привет. Я Игорь, а это Джек. Это Настя, это Игорь и Женя. Лучше Джек. Мы сидим в хостеле. Он тут стоит всего 1200 в сутки с человека. Но тут, правда, на 8 мест. И мы отправились с хостела гулять по городу Актау. Сейчас дикая жара. Наши рюкзаки тяжеленькие. Пойдем, наверное, на море. Мы находимся в парке Акбота. Он находится рядом с морем, поэтому мы сразу пойдем на море после парка. Скудный парк, скудная растительность. Точнее, ее вообще нет. Ну, для пустыни это неплохо. Этот город как-то не похож на другие города, у него особенная архитектура. В этом городе даже нету улиц, здесь только микрорайон. И еще самое тупое, что здесь нету ни железнодорожного вокзала. Да, в городе нету железнодорожного вокзала. Это надо ехать 15 километров. за город. Станция Мангышлак. Это бред. Потому что мы хотим эвакуироваться с Актау на поезде, ибо мы не хотим ехать 2000 километров назад по той же дороге. Это будет просто мега тупо. А на море белый песок. Посмотрите, какой тут видок. И тут реально белый песок. Так, я уже готов к пупу. Джек остается на шухере. Сейчас я вставлю камеру в чехол. Я буду фоткать. Звук, правда, исчезнет, но зато можно будет с ним купаться. Купался в Каспии, выполнил свою мечту. Это очень ледяная водичка, которая почти невозможно купаться. Тянет, можно купаться. Там люди чуть-чуть купаются.
Единственное, здесь только классный вид, ничего больше. Мы встретили землячку с Костанаем, прям мы друг друга знаем. И прям пересеклись на пляже в Октау. Это мы просто написали друг другу и встретились Да. случайно. Джексон вам. Ему некогда. Он болеет. Да, У него здравия. дофига всяких симптомов. Каспийское море – это крупнейший водоем в мире, расположенный на материке. Его площадь составляет 371 тысячу километров, а глубина доходит до 1 километра. Каспийское море очень холодное, и купаться в нем долго просто невозможно. Мы в центре Октау. Рядом с гостиницей Октау. Кораблик Октау. Так, мы взяли билеты до Актубе на завтра в общий вагон. И у нас теперь вообще денег не осталось почти. Но вечером после работы Дима устроил нам отличный экскурс по Октау, а затем отвез нас на железнодорожный вокзал, где и начались наши испытания по пути домой. Торговый дом Алатау. Это я заказываю книгу. Впервые в жизни на море. Я чувствую ничего необычного. Счастливо. Наше пристанище на сегодня это вокзал. И мы покидаем Октау на поезде. Пока возможность есть, там, на второй полк возьмите. Наконец-то мы спустя сутки поезд в Актубе. Все, мы сейчас сразу вдвигаемся в Костанай автостопом. Да, сразу приедем в город уже. Мы такие подустали. Нифига не Подустали, мы ничего не делали. Ну вот именно я устал тупо лежать и ничего не делать. Я ужасно хочу домой. Крым очень там. Впереди меня ждет Крым. Отправляемся в Костанай. Нас всего отделяет 771 километр от города. Ага. И уже 6 часов вечера, и скорее всего мы как всегда переночуем на улице. Джек заболеет, умрет. И покончит жизнь Игоря самоубийством. Уже прошел месяц и один день нашего путешествия. Ну, кстати, это наш личный рекорд. Машин совсем нету. Никто и не останавливается добавок. Походу будем ночевать на этой остановке. На улице будем ночевать. А завтра будем продолжать маршрут в Костанай. А еще у нас нет ни грамма воды, просто ни грамма. Просто мы сейчас засохнем. Доброе утро. Вот так вот мы спали прям под открытым небом в разобранной палатке, поскольку у нас даже не с чего ее собрать. У нас сломались все крепления, и мы тупо ее использовали как защитку от комаров, кусок ткани. Покупайте китайские палатки. Да. Это залог здорового сна
просто в ткани. За нас от комаров защитила. И сейчас мы продолжим дальше стопить до Костаная. Нам вчера не везло. Мы легли тупо спать. А вчера не везло-то. Ты в 11 часов ночи. Не знаю почему, но вот это было не везение, не везение. И мы продолжаем стопить домой. Река Ор. Приходим в какую-то деревню пешком. Вон там далеко мы ночевали возле этого барьера для машин. Мы снова решили разделиться с Джеком, поскольку нас уже несколько часов никто не подбирает. Джек стоит где-то там в километре. Я от него отошел. И мы по одному ловим машины. Очень безмашинная трасса. Уже 8 часов вечера. Мы за сегодня проехали всего лишь 200 километров с чем-то, где-то так. Нам зато повезло, нас подбросил как-то пикап и дал нам целых 5000. Здесь подвозят редко, но метко. Кто чем может, сразу помогает нам. Ну, Кто дает воды, кто покушать везет. но самая главная цель, мы не можем вернуться домой нормально. Уже второй день подходит к концу нашего возвращения, мы все не можем вернуться. Нам осталось всего лишь каких-то 400 километров. И никак не можем добраться. Вот редко проезжающие фуры. И все, а так дорога пустая, можно идти по центру дороги, не будет. Мы, короче, с Джеком потеряли уже всякую надежду добраться сегодня до Костаная. И тут пацаны из Костаная нас подобрали. Привет, едем в Кустанай. Подобрали Игоря и Женьку. Довезем без шума и пыли. Как говорил шеф, куй железо, не отходя от кассы. Это Руся, это Андрюха из Костаная. Привет. Прямой эфир. Соскучилась? Друзья, ну вот и закончился наш заключительный выпуск. Большое спасибо, что все это время оставались с нами. Мы хотели поблагодарить всех, кто помогал нам на нашем нелегком пути. Огромное вам спасибо. Но на этом наше видео не заканчивается. Этим летом мы отправляемся в путешествие автостопом по России. Спасибо за просмотр. До новых встреч.